Всем огромный привет! Сегодня у меня салат оливье с красной рыбой. Салат получается очень нежный и очень вкусный. Для приготовления нам понадобится отварные морковь и картофель, слабосоленая семга, соленые огурцы, яйца, сваренные вкрутую, зеленый горошек консервированный и майонез, у меня домашний. Готовим салат. Все овощи, яйца и рыбу нарезаем мелким кубиком. Картофель, морковь, огурцы, яйца, и семгу. Сюда же добавляем зеленый горошек. И майонез. У меня домашний, очень вкусный. Все перемешиваем. Салат готов. Вот такой нарядный, аппетитный, очень вкусный салат у нас получился. Готовьте и вы, готовьте с удовольствием, подписывайтесь на мой канал, будут новые вкусные рецепты.